Наша цель заехать в те города Украины, а значит Запорожье, Мелитополь, Сальково, Чингар. Но если получится в Крым, значит в Крым не получится. По дороге мы потом возвращаемся на Херсон, вот, и провести там такие вот майданы, то есть на майданах этих городов. Вот, потом мы собираемся ехать второй маршрут у нас Луганск, Донецк, Харьков. Естественно, нам еще нужно поддержать наших военных, которые на сегодняшний день находятся там, вот на передовой. Это будет просто замечательно. Вот эта просьба от военных. Давай тогда -то маршрут, ты тогда -то должен маршрут кирпать на... по частям. письма, которые сегодня написали девушки для наших солдат. Мне кажется, это самая главная такая поддержка, которая будет для наших военнослужащих. А по маршруту следования будете собирать еще дополнительно вещи? Абсолютно верно. В Запорожье опять-таки готовится гуманитарная помощь, которую она планирует сегодня же передать. А как, какие прогнозы вы попадете в Крым? Тяжело что ли, сказать. Поймите правильно. Ситуация меняется каждый час.